У нас є Віктор Брагінський, це є начальник київського метрополітену, і також головний економіст київського метрополітену Максим Демченко. Доброго дня, Доброго Доброго дня. дня. Так, ну і я хотів е, би сказати, що от, от, от пан Віктор він десь кілька місяців лише на посаді очільника новий керівник київського метрополітену. Ну але я як як я дізнався в пана Віктора? Є досвід генерального директора, очолював він і. Пошту київську здається, і морський порт керував ним словом на різних керівних посадах. Має досвід управлінця. Отже, тому питання не знаю, яке перше, я бачу, гості насправді принесли тут масу папірців. Ви бачите, розкладені на столі тут дуже багато табличок, які пояснюють очевидно доцільність підвищення тарифу. Коротко, ми знаємо про що йдеться. Йдеться про збільшення до 4 гривень. Я не помиляюся, так точно. До 4 гривень можна буде цю, цю ціну трошки зменшити, якщо ви берете те, що називається гуртню, такою гуртовою ціною, тобто на карту берете до 300 гривень, тоді буде ціна зменшуватися, вартість однієї приїздки до 3,50 правильно розумію? Окей, Отже, звідки взялася ця цифра 4 гривні? Давайте коротко. Ну, прежде чем дать ответ на ваш вопрос, я хотел бы акцентировать внимание на том, что тариф в последний раз поднимался в метрополитене Киевском в 2008 году. Угу. С этого времени метрополитен запустил 6 новых станций. Соответственно, с 2008 года выросли дополнительные затраты по обслуживанию этих станций, по эксплуатации, по энергопотреблению и в том числе по заработной плате, так как это были дополнительные рабочие места. И, естественно, правильно было бы тариф поднимать ежегодно, да, делать небольшую индексацию, чтобы это было безболезненно для пассажира. Но так как тариф не поднимался с 2008 года, затраты выросли практически в два раза. Я единственное, что я не То -то, Чем больше у нас станций, тем дороже метро. Это корреляция такая? Чем больше станций, тем больше затратная часть на обслуживание, а -а -а. больше вагонов, а лыбиши и пути к пассажире ночью. В том-то ну, и дело, что, что пассажиропоток не увеличивается. не увеличивается, так как последняя станция была у нас Лыбецкая, а -а -а. сейчас Теремки. Раньше пассажир должен был выходить на станции Лыбецкая, садиться на наземный транспорт и нести дополнительную затратную часть, чтобы добраться на ну, в тот или иной район. Сейчас он не выходит из метро, доезжает до конечной станции, по сути там Теремки к себе потом То есть а -а -а. пассажиропоток у нас не увеличился. А -а -а незначительно, а затратная часть увеличилась практически в два раза с 2008 года. Uh -huh. И, безусловно, сейчас для того, чтобы нам хоть как-то обеспечить техническое, технически обеспечить метрополитен, обеспечить нужную парность поездов на линии, нам необходимо повышение тарифа. Ведь на сегодняшний день мы работаем, тот заработок, тот доход, который мы получаем, нам хватает только на заработную плату и, на, и оплату по электроэнергии. А нет? решта все дотации? А решта это, да, это дотации города. А есть, есть... Великий сейчас размер дотаций? каждый год дотации идут, предусмотрены в программе социально-экономического развития. Это порядка, от, если не ошибаюсь, от 70 миллионов. в этом году был вообще минимум, в этом году у нас была дотация на уровне 20-24 миллионов. То есть минимальный гривен. Да, гривен. То есть ага. минимальные дотации. Мы не можем сделать тот комплекс работ, которые на сегодня уже актуальны. Это модернизация вагонов. Сколько вагон коштует, так чтобы вы что Новый, новый вагон Цена европейская такая, полтора миллиона евро. Это цена нового вагона. 30 миллионов, да, В... Плюс-минус, да. Ну, нет, не 30, uh, да, близко 30 да, близко 30 миллионов. То есть, это на один хороший вагон. Да. Okay. В себестоимости проезда никогда не было заложена стоимость приобретения вагонов. Uh -huh. Обеспечение таких глобальных работ, как укрепление туннелей. Uh -huh. Это колоссальные деньги, потому что метрополитен это в принципе очень сложный инженер, комплекс инженерных сооружений, которые требуют ежедневного, регулярного ухода. Эти деньги всегда были заложены бюджетом. То есть тариф всегда был социальный. Uh -huh. И на сегодняшний день. То, що пл э, планується підняти тариф до 4 гривень, це теж тариф соціальний, так як він э, не покриває всі ці розходи, які должен нести метрополітен для обезпечення безпасного э, режиму роботи. Скоя ви до речі, робили крізь розрахунки, отакі треба тариф, щоб наприклад це було прибуткове підприємство. Київський метрополітен, які ще й може на розвиток відкладати гроші приблизно. Ну, 4, 4 гривни, в принципе. 4 гривны. Тут дуже умов. Очень много, да, действительно, очень много, очень много условий. Так как метрополитен перевозит порядка 25% из <как> общего пассажиропотока, это идет льготный пассажир, ага. за который в 100% объеме ни разу за историю работы не было компенсировано ну, в 100% объеме. То есть компенсация идет на уровне 29-30%. Ага. То есть оставшиеся. Дефицит денег ложится на затратную часть метрополитена. И 4 гривни это лишь повертают нас до этой ситуации, правильно? Они не, не, не управляют. Да. Вот. То есть реальная цена это где-то 12-15, правильно? Ну, реальная себестоимость, если да. брать э, тот говорить. комплекс работ по обновлению э, подвижного э, парка, по укреплению туннелей. И это на уровне 10 гривен будет, мы говорим о том, чтобы это можно было нести такие затраты. Uh -huh. Поэтому тариф всегда социальный. Но сейчас перед нами стояла очень сложная задача, и в основном эта задача была перед городом: как э, поднять тариф, обеспечить э, возможность, дать возможность метрополитену работать в безопасном режиме и обеспечивать самое необходимое приобретение запасных частей, материалов. И при этом не. Ударит сильно по пассажиру, так как у нас тарифы выросли сейчас на все. И мы как уже завершающий такой момент поднятия тарифов на проезд. Uh -huh. Поэтому разработали большую такую сетку э, тарифов, чтобы пассажир для себя сам выбрал. Мы ввели новые проездные, которые раньше, э, раньше не было. Это э, пассажиры э, проездные на количество поездок, uh -huh. на 46 поездок, на 60 поездок и оставили безлимитные проездные. Uh -huh. Мы сделали разовую поездку 4 гривны, а и дальше градация вниз идет в зависимости от приобретения количества поездок. До 50 поездок, поездок приобретает пассажир, если он берет себя на месяц, он получает уже тариф не 4 гривны, а 3,50. То есть таким образом мы задействуем наш электронный билет, который работает, и даем возможность пассажиру выбирать для себя тариф. Скажите, вот, а, да, я так разумею, что залом курсе на видмовом витжетоне, від в таких, правильно? А вони экономично не выглядят. В чем тут? Вы знаете, очень много, очень много, было негативной информации э, с жетонами. Плюс икоороду, если честно. много было информации о том, что в жетоны. Э, подробляют, да, используют. То есть мы, безусловно, этого нет. Метрополитене. Так есть четкий пассажировый учет. На каждом турникете стоит свой э, счетчик, фискальный. фискальный счетчик, который передает напрямую информацию в налоговую. То есть мы даже не можем ее обрабатывать напрямую. А, то это были закиды, что может быть манипуляции с манипуляция. Да. Uh -huh. Но основная цель э, перейти на электронный билет, потому что это в первую очередь э, удобство для пассажира. Не надо стоять в очереди. Для метрополитена это удобство, это четко, четкий учет пассажиропотока и идентификация пассажира, как то льготник или это платный пассажир. То есть это и удобство для пассажира, и выгодно для метрополитена. Для того, чтобы мы могли аргументировать городу, аргументировать Минфину для, по количеству перевез, перевезенных льготных пассажиров. Uh -huh. То есть у нас сейчас есть четкий учет льготного пассажира, но нет технической возможности идентифицировать, из какого бюджета должна идти компенсация этого льготника. Uh -huh. Так как у нас часть, часть льготников проходит по посвящению, и только вот по последнему решению э, сессии города мы перевели э, льготных пассажиров города Киева на карточку Киянина. А вот, до речи, это мне заинтересовало, сколько за людей, которые ездят безкоштовно в метро? Відзагального двадцять двадцять п'ять процентів із обшого пасажир потоку, тобто кожен берем... четвертий їде безкоштовно. Да. Да. Кожен четвертий. Ну це насправді дуже велике навантаження. От ми зараз от, в очікуванні насправді там ну, не знаю нового уряду і нового. Зокрема, міністра соцполітики. Я думаю, що буде це питання так чи інакше поставати. Як на вашу думку, наскільки монітаризація оцієї цієї пільги мала би вирішити питання? Тобто, коли людям просто компенсується там до пенсії, до там не знаю, учнівського квитка, якісь гроші просто для того, щоб люди могли вибрати на що їх використати? Тому що так ми просто ну, ми не можемо ну, ніяк на це впливати. Для мітрополітена, безусловно, це було б крайне удобно, вигідно, тому що зараз ми знаходимося в стані вечно просячі руки. Когда просим, кто то маэтиков компенсиует да, эти 25%? Да, компенсия... А кто Муниципалитет? Часть компенсации идет те те льготные пассажиры, которые получили право безоплатного проезда по решению сессии города Киева, компенсируют бюджет города. Uh -huh. а, те льготники, которые по закону Украины, ну вообще государственный льготник, так мы его назовем, это компенсирует, соответственно, министра, бюджет. государственный бюджет. Uh -huh. Розуміло. І сумарно, ще раз вернусь к этому, що ми в 100% об'ємі нам не компенсують, тільки 30%. Тобто, вся ідея в тому, що ті гроші так чи інакше все одно доводиться там чи державі, чи місту платити. А інша проблема, що можливо і людям навіть вигідніше, щоб ті гроші просто ви їм видали на руки, а вони вже там собі вибирають. Може, я сьогодні поїду на метро, а завтра я на ці гроші куплю собі там не знаю пепсі коле. Безусловно, так. Це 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 питання, яке можливо би би дозволило принаймні навести якийсь лад цьому всьому. Окей, ну і що 4 гривні це приблизно та сума, яка зараз вирішить якісь поточні проблеми. А як тоді бути з модернізацією? Тобто, люди, ну тобто, ви знаєте, що люди починають платити більше. Вони кажуть, дайте мені кращий сервіс, А люди це почувствують? Не одразу. Чому? Тому що нам. даже банально обеспечить на сегодняшний день необходимую парность на линии, то есть график движения поездов у нас сейчас сокращен ага. из-за дефицита вагонов. У нас 66 вагонов стоит э -э, под забором, мы не можем их отремонтировать, у нас не хватает э -э, нет денег на приобретение необходимых запчастей. Ага. Соответственно, мы снижаем уменьшаем график движения поездов. Пассажир дольше стоит на перроне, ждет вагона, приходит вагон, он в него не может банально войти, потому что ну Большой пассажиропоток. Угу. Получив финансирование, мы обеспечим модернизацию, проведем дополнительно модернизацию наших поездов. То, что у нас уже есть такой успешный проект, было сделано под киотские, под киотские деньги, мы модернизировали 96 вагонов, и мы хотим продолжить эту модернизацию, так как мы Получи, продлеваем срок службы вагона на э, 20 лет, при этом получаем экономию по электроэнергии до 40%, потому что там новые двигателя стоят. Uh -huh. вот. И не тратим э, деньги как стоимость нового вагона. То есть у нас модернизация обходится процентов на, э, 3, на, 3, на 35-40 дешевле, чем э, нового приобретение нового вагона. Да, то есть мы за Семьдесят пять, шестьдесят экономии будем 20 лет ездить в этих шестерых вагонах? Смотрите, mm -hmm. <laughs> ну, некоторые вагоны просто уже выглядят, ну, извините, на слово шкаранни, но ну, несчастные. У нас 50, да. 50 вагонов, которые мы модернизировали, да. они, раз, то есть, Все, они выглядят они, совсем они, новыми. Они, да, выглядят совсем новыми. А, ну, я вижу, да. такие, такие, небось, таким помаранчевым середине, да, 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 да поручнями. Да, да, да. Да, вот эти это не новые. Да, а да. за це да. можно какой то збільшити швидкий метро? то там 60 километров, да, здається, средняя? У нас на сегодняшний день средняя скорость еще меньше, потому что Шеврень. мы вынуждены ограничивать скорость до 40 километров. С чем это связано? Это связано с тем, что нам надо проводить работы по укреплению туннелей. Угу. Для того, чтобы не было нагрузки большой на туннеле, мы сокращаем скорость. То есть це, это, связано це, с, безопасностью. 40, 40 км на один это много для метро? То 70 км скорость метрополитен должен, скорость поезда должна 70 км. Это средняя, это рекомендовано для это, нас? Это, это, это рекомендованная скорость, которая у нас позволительная. и у нас на многих участках именно с такой скоростью и двигается состав. Угу. Але через то, что на некоторых есть проблемы, не аварийные, Ну сказать, аварийные аварийные не так, нельзя так называть. Они не аварийные, если были аварийные, мы вынуждены были бы прекратить работу. А вот все это мы сейчас показываем модернизование вагоны, это? Это да, это, это модернизация. Это участки, которые требуют укрепления туннелей для того, чтобы при скорости 70 метров не было дополнительной нагрузки на туннеле, мы вынуждены сократить скорость. Угу. То есть это зависит не от самих там вагонов, или новых тех, как это называется, локомотивов, да. Вот, да. Тянут, а это зависит саме от стану колеи. Да. Я понимаю, она потребует модернизации, и это вимагает сколько и суммы? У нас по тем работам, которые предусмотрены на следующий год, 100 миллионов гривен по укреплению туннелей. Это химическое укрепление туннеля для того, чтобы они э, там в грунтах не э, были закреплены. Все с бюджета там а Это с бюджета. Это это с бюджета у нас заложено. Это не. Мы заклали в нашу инвестиционную программу на наступный рик. Э... Якщо говорити окремо про хімічне закріплення ґрунтів, яке необхідне для забезпечення безпеки, 72 мільйони гривень. І виконати ми це зможемо лише за умови встановлення економічно обґрунтованого тарифу. Також 385 мільйонів ми передбачаємо спрямувати на модернізацію вагонів. Але це гроші, які все одно будуть залучені з держбюджету. Це ті гроші, які ми закладаємо в. Нашу програму технічного розвитку, джерелом якої є власні кошти підприємства, да. а тих діяннях, які нам не хватять для проведення роботи, це буде заложено дотація з бюджету доповнительної я я сам не знаю просто цього. Можливо, ви підкажете. А загалом, ну скажімо, якщо казати про ЄС, до якого Україна прагне стати членом якого як там взагалі там є якесь економічне обґрунтування, яке в якому є соціальна складова, якщо ми говоримо про роботу митрополітенів великих містах, чи там все таки сам точно має бути самоокупність? В Европе в тарифе сидит полностью самоокупаемость метрополитена. Uh -huh. Поэтому у них и стоимость такая, там меньше евро в Европе нет стоимости тарифа. Uh -huh. Есть uh -huh. плановые показатели по рабочим местам. То есть на один километр метрополитена рассчитано 100 человек, которые обслуживающий, обслуживающий персонал. У нас на сегодняшний день уже сокращены, мы сократили до минимума, у нас 91 человек идет на километр. То есть мы ужались максимально, сколько можно было по коллективу. Потому что мы ну, не можем банально на зарплату аккумулировать деньги. Uh -huh. В нашем случае тариф, опять же, вернусь к тому, что он социальный, так как город берет на себя львиную долю на содержание метрополитена. Uh -huh. Скажите, ну. Які, які, які ще не знаю новації зараз є в планах метрополітену? Ну от які амбіції? Тобто зараз у вас чи, чи головне зараз просто зберегти це все, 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 що існує в не знаю в Знаете, для головне для нас це обізпечення безпечності, uh -huh. безпереї перевозки пасажирів. И в приоритетах, что мы должны делать, мы должны делать модернизацию эскалаторов наших. О, У нас да, 27 эскалаторов, которые проработали больше 50 лет. Больше 50. То есть, они фактически ведь самого початка их поставили, так вон да. и да. И на эти эскалаторы уже банально нет запчастей, которые угу. приобрести, для того, чтобы провести капитальный ремонт. Да их через раз ремонтуют. Я просто часто езжу в метро, я это вижу. Так, а, але це напевно колосальні гроші, чи да, це, це колосальні деньги, поэтому ми также частично у нас включена ця робота в, ну, включена стоїмо тарифів, часто дотація на, на ремонт ескалаторів. Угу. Ну і не знаю, так на останніх 4 гривні, от, от якщо буде цей тариф, чи це позначиться на кількості людей, які, які їздять на метро. Як на вашого як чули, робили розрахунки? Тобто люди будуть все одно змушені їздити. Швидше за все, що кількість пасажирів при збільшенні тарифів не зменшиться, оскільки метрополітен є таким видом транспорту, альтернативи для якого фактично немає, і це показали нещодавні події цього року, коли метро не функціонувало. Тому ми очікуємо пасажиропотік 2015 року орієнтовно, десь на рівні 2014 року. Сколько это пассажиров? 502 миллиона пассажиров. 502, пассажир. 000 000 пассажир, 502 миллиона за рик, это умножить на 4 гривни, выходит нас э... Знаете, 2 миллиарда. Если бы было так, то нам было бы, конечно, шесть, гораздо, шесть. гораздо легче. Но мы должны учитывать то, что часть пассажиров будет ездить по себестоимости. Это то, что мы сделали разную тарификацию, то есть проездной билет на количество поездок он рассчитан из себестоимости, то есть 3 гривны 16 копеек. 3 гривны 16 копеек, это минимальная будет вартость проезда, так? да? Да. Это за умовы, если мы берем... Проездной на... билет на 60 поездок. На 60 поездок. А, а, также мы понимаем, что не будет компенсация за льготного пассажира в полном объеме. Это 25% потока, который 100%. тоже нам компенсация, мы будем надеяться, что хотя бы на уровне 30% она будет. Угу. Тож, 4 гривни метрополітен не отримать э, в ітоді. Угу. Але тим не менше, це дозволить принаймні всім виплачувати зарплату і лишити гроші на модернізацію метрополітену. Ну, не знаю, всі почули аргументи э, очільників і головного економіста, і э, учильнач, э, начальника метрополі... директора. Метрополітену, начальника Київського метрополітену і Віктора Брагінського. І ну, думаю, що у вас тепер ми відповіли на деякі запитання, чому саме 4 гривні. Так що готуйте гроші, якщо ви збираєтеся їсти на метро. В принципі, виходу все одно ні в кого немає. Якщо було б і по вісім, ми б нікуди не ділися, дорогі друзі. Окей, дякую дуже вам за участь.